Константину. Сошью себе платье из ткани, сотканной из времени твоей жизни. Облекусь в тебя, как в панцирь, и буду пошевеливать своими кальмариями, пальцами, щупальцами, ощупывая тебя снаружи и прилегая к тебе изнутри. Стану восьмеркой бесконечной лентой Мёбиуса. Обернусь вечностью, свивающей пространство в грубую шерстяную нить, из которой носки или пояс на поясницу. Тебе оставлю роль веретена и место его в руках вечности. Смотри, не уколи мой пальчик, ему и больно, и смешно. В едином пространственно-временном континууме, где пространство моей жизни соткано из времени твоей. Континуум.